Склад боеприпасов. Ты его оставил, да, таки? Да, я его оставил. Там я координату дал своим командиру. А, то есть ты на связи был еще? Да, я на связи был. Поэтому вот 20 числа у меня командир, вот 16 у меня задание было, типа, флаг ставить, да? Потом я один только живой остался, у меня задание уже поменялось. Сразу автоматически ты там, ходи там, шпион, типа, да? Поменялся. Потом 20 числа меня разрешили откатиться. Ну, пытаюсь, если получится, откатись. Это страшно было. А за что ты цеплялся? Ты же понимал, что ты в любой момент из этих 6 дней, в любой момент, ты мог погибнуть. За что ты цеплялся? За что тебя жизнь так вытянула? Семья, дети, родные. И мне вот это 18 числа утром, вот это меня бесил. Они у нас, наши бойцы с этой стороны пытались еще зайти, с нашей роты, да. Но я раз и слушаю, как они заходят, а они 120-кой там ударят, ну, минометом, да. А от меня так близко они находятся и стреляют, а мои там раненые, кто-то кричит, кто-то плачет. Да. Я долго не решался, сначала сидел, что делать. Ну, потом решился, в конце концов решился, я вышел на них. Ну, там 3 человека было на 120-ке. Один сидел, это координаты брал через рацию, да. Один сидел что-то внизу, что-то ковырялся, и один, который заряжает, да. Я вышел, этого, который рацию, я сразу его положил. Потом этого, который что-то ковырялся, я его положил. А этот третий уже пытался сдаваться там, боялся, я его тоже сразу положил. Потом я командиру говорю, все, 120-ку я типа устранил, говорю. Ну, там красавчик, сказали. Ну, в основном семья. Я обещал своим детям обратно вернуться живым, невредимым, жене. Вот вещи из сны, всем хочу сказать, что вещи из сны, вот их надо держаться. Оказывается, на самые трудные минуты наши предки там все равно помогают нам.